Акко – это город в Западной Галилее, чуть севернее Хайфы, на берегу Средиземного моря. Акко считается одной из мировых достопримечательностей и в 2001 году был занесен в список городов всемирного наследия ЮНЕСКО. История этого города без перерыва продолжалась свыше 4000 лет. По количеству исторических мест и памятников он уступает разве Иерусалиму. Акко – это место, где переплетаются богатая история, колоритные восточные базары с их изобилием и разнообразием и насыщенная культурная жизнь, множество художественных выставок, ежегодные театральные фестивали вносят неповторимый шарм в облик этого современного города, где мирно сосуществуют народы разных национальностей. Сегодня это административный центр Западной Галилеи. Средиземное море, удобное месторасположение, хорошая транспортная связь, относительно дешевое современное жилье, быстро развивающаяся экономика – все это притягивает в город много новых жителей, приехавших в Израиль из разных стран. Семья Пустынцевых. Аня – менеджер по снабжению. Габи – офицер полиции в отставке. Дочь Либи, 15 лет, и бабушка Раиса. Небольшой город, мы решили выбрать очень интересную программу, самую интернетную, таким накормили, дали спорта, это было очень согласовано, вещи посмотрели ночью, посмотрели ночью в гостиницу. И я увидела, как она гостиница. Мы там проснулись, не поняли, где мы находимся, открываем окно, там такое море красивое, видно стало. И одна наша гостиница. Уже утром к нам пришла, по всем документам, где знали мало, знали, где расставили. И раз в декабре мы пошли там, В Акко умеют принимать новых репатриантов. Сразу же по прибытию вы поступите в Ульпан, где за полгода научитесь говорить на иврите, как все. Семья Альперин в Израиле 4 года. Геля – координатор продаж и сети гостиниц Кисар. Ян – инженер CNC. Дочь Лиза, 18 лет. Дочь Валерия, 9 лет. И дочь Лиля, 8 месяцев. Жители Акко заняты во многих областях.
туризм, торговля, промышленность и сервис. В течение последних лет многие заводы открыли свои филиалы в Акко, а также на заключительной стадии строительства многие новые предприятия, что обеспечит новыми рабочими местами жителей города. В 2011 году планируется открытие нового торгового центра Азриэли. Согласно исследованию экономической газеты The Marker, Акко находится на первом месте по рентабельности покупки квартиры, соотношение цены и места. В здании мэрии расположен Центр помощи в трудоустройстве, который занимается организацией различных курсов для дальнейшего трудоустройства жителей города. В этом центре работают квалифицированные работники, которые помогают выбрать профессию, нужную на рынке труда. По окончании ульпана мы подбираем работу и заботимся о подходящем жилье для каждого. Здесь живут 10 тысяч новых репатриантов. Это около 20% от всего населения, проживающего в Акко. Все вновь прибывшие чувствуют себя неотъемлемой частью города. Сейчас я работаю конструктором, это называется. Я учусь работать, которые приходят оправы. Я в машине работаю, рассчитываю ямы. Ваша у нас вообще спортом занимается, и даже она у нас чемпионка Акко по бегу, по легкой атлетике, в кросс победила, был у нас забег в Акко, вот, получила первое место, вот тут у нас все медали, а также по прыжкам в высоту, и вообще она у нас в Федерации легкой атлетики Израиля, и даже была в десятке лучших в Израиле.
Нам есть что вам предложить. Море, старый город, новый город. И у нас много учебных заведений, школ и клубов. Многочисленные кружки, ульпан и занятия танцами проходят в клубе «Хайман». Ако – это город образования и культуры. Здесь есть множество спортивных сооружений. В июне 2010 года в Ако были построены современные теннисные корты на 600 посадочных мест, выполненные по международным стандартам. Это стало возможным при активном участии муниципалитета города и пожертвований от крупных фирм и частных лиц. В теннисном центре сегодня занимаются около 250 детей, из которых более 100 – это новые репатрианты и их второе поколение.
Мы надеемся увеличить это соотношение и через год-два прийти к количеству 200 детей, вновь прибывших. В нашем распоряжении 13 кортов. Каждую неделю после школы здесь занимаются около 250 детей. Только сегодня мы закончили чемпионат Израиля для девочек. В будущем здесь будут проводиться самые разные соревнования.